Что, вот пациент. 5-й мотор. Расточные поршня. Ременной. Все классно, не троит. Только есть одно но. Сейчас заведу, покажу. И вот такой вот нехороший звук на оборотах. Больше он пропадает. Сделаем то, что не очень правильно. Отключаем 3-й цилиндр. Начинает троить. Газуем. Звука нет. Вот я боюсь, чтоб меня током не бахнуло. Подключаем 3-й цилиндр. Может, это что-то видно. Темнота, извините, так получилось. Опять. Вот так вот двигатель после капиталки. Я не могу понять, что это. Ладно, как это?